Ты мне написал, и я подумал, что, может быть, это будет интересно кому-то еще. Вся эта история. Армер Леонид Алексеевич, руководитель проекта «Молодежная служба безопасности», психолог. Привет. Я работаю кладменом уже около полугода, и за это время у меня появилось очень много опыта, и хотелось поделиться. Кладмен достаточно закрытая профессия, и никто из моих друзей даже не подозревает, чем я занимаюсь. Однажды я пошел забрать сам закладку, чтобы покурить, но ничего не нашел. Это было просто ужасно, я был вне себя. И денег было немного, и я решил зайти и посмотреть, и решил написать продавцу, чтобы тот вернул мне клад, который я не нашел. И очень долго ждал ответа, и пока ждал, решил посмотреть, что там есть еще. И наткнулся на вакансии кладмена. Предлагали огромную зарплату, и это было очень большим бонусом к моей работе основной. И я решил попробовать, занял денег на мастер-клад. Здесь ни торговцы, ни покупатели друг друга не видят. То есть представляете, насколько увеличилась и необходимость какого-то наблюдения, потому что получается, что надо работать с самого низу. То есть, да, выявляется какое-то место, где кто-то что-то прячет, а иной раз это выглядит очень забавно, хотя это не забавно. Когда я вышел первый раз разносить, это было дико стрёмно, потому что ходить по городу и просто гулять и смотреть, где можно положить, это одно, а когда у тебя на руках куча стафа, тебе будет очень тяжело. Я вышел утром, народу было мало. Думал, сейчас все сделаю и пойду домой. Закладки были на магнитах, это удобно. Мое состояние было, конечно, кошмарным, то есть это не описать, это как будто тебе гопники свистнули в спину, и ты такой типа застремался, заочковал, и вот такое состояние постоянно, как только ты вышел с огромным количеством на руках и пошел раскидывать закладки. Очень неравномерно покрыт город вот этими камерами, именно подключенными к городской системе, которую полиция может из главка сразу там посмотреть. Есть районы вообще покрытые вот очень плотно, а есть районы, не будем говорить какие, где просто вот на километры, дай бог, там несколько камер, это даже не парадные, а именно вот на магистралях что-то, что во дворах происходит, там не видно. Смотришь на себя тогда и сейчас, это две большие разницы. Сейчас я работаю четко и быстро. Мне подошел такой некий способ раздельного труда. То есть сначала я фотографирую, выхожу на улицу, фотографирую и делаю описание, а потом уже иду и раскидываю по тем же местам. Я могу сделать фотку так, что никто из окружающих даже этого не поймет. То есть я могу вертеть телефон в руках, а никто даже не задумывается о том, что я что-то фотографирую или что-то еще. Могу сделать фотку, просто держа телефон возле уха. Сейчас я ухожу из дома с ясным осознанием. Я не боюсь и вообще ни о чем не думаю. Я просто иду и делаю то, что надо. Выбираю район и делаю. Я стал замечать, что мир вокруг меня изменился. И я, наверное, никогда не прекращу думать о том, что вот тут можно заложить закладку или тут. То есть обратно я уже не смогу поменяться. Я когда готовил в презентацию по интернет-безопасности вот это вот обновление, я ради интереса взял и в гугле вбил «работа закладчиком». Там по всем городам, пожалуйста, какие-то уже битые ссылки. В смысле, сколько я зарабатываю? Всех волнует, знаешь. От 80 до, 122 у меня было максимум за месяц. То есть заработок приличный, но риски тоже велики. Каждый, кто решается вступить вот в этот вроде как выгодный бизнес, он как минимум предоставляет более высокому звену все свои паспортные данные, копии документов. Это некий бизнес со своей системой контроля качества, отзывами и вообще даже сейчас появились медицинские консультации, то есть можно узнать, какая доза тебе нужна и как долго это будет все на тебя действовать. И я регулярно отслеживаю
отзывы об этом дилере, и про себя тоже читаю отзывы, типа там «Спасибо кладмену, отличный клад», или там «Кладмен, я хочу от тебя детей». Очень приятная такая некая моя характеристика. Чем рискуют в данном случае, когда никто никого не знает вот в этом вот передаточном звене? Закладчик перепутал, какой-то, видимо, думали, что психостимулятор, а там ни много ни мало, это вообще настолько редкое вещество для наркоторговли. По крайней мере, в Питере это было всего несколько раз и ликвидировалось достаточно быстро. Так называемый белый китаец, 3-метилфентанил, который в 10 тысяч раз сильнее морфия. Закладчик умудрился реализовать, по-моему, около 20 закладок, которые трупами стали. Он и сам отправился туда же вслед за ними. До этого не было такого сбоя, а тут вот вдруг произошел такой сбой. И в результате какое-то количество молодежи, там в районе 20-25 лет и, возможно, младше, отправились на тот свет. Потому что невозможно угадать, что будет там точно. Вот 5 раз все прошло нормально, скажем, да, а на 6-й раз кто-то что-то в цепочке перепутал. Но я вообще делаю все честно, то есть ничего не бодяжу, не размешиваю и кладу ровные веса. Информацию о наркотиках может найти любой школьник и замутить себе закладку. За закладками ходят разные люди, и многие из них довольно глупые, если не сказать тупые. Были иногда просто адские случаи, то есть клиент не находит закладку, начинает писать, возмущаться. Сразу обильное количество мата. Это обычно, как мне кажется, торчки всякие пишут, которые очень хотят очередную дозу. Так вот, путают даже лево и право, приезжают не на те адреса, хотя есть координаты. Кто-то один вообще полез на закрытую частную территорию, хотя фотография была четко сделана рядом с забором. Так что отвечать на вопросы, разруливать ситуацию с ненаходом постоянно приходится. Сначала это сильно раздражало, будто я службу поддержки. Просишь граждан посмотреть, с какой периодичностью там идет это копание. То есть, если становится понятно, что вот этот вот низовой наркозакладчик ленится искать новые места, то повышается резко вероятность засечь вот эту личность. Приезжает ли он на машине, или откуда-то он приходит. И дальше уже вот начинается медленно вот эта вот раскрутка. То есть, если берут его, то становится понятна следующая ступень. Менты с этим вообще никак не борются, то есть какой-то отлаженной системы нету. То есть, если они там примут кладмена вроде меня, они дальше не пойдут, то есть они не найдут того, кто сделал мастер-клад, потому что я его сам не видел и ничего им сказать не могу. Ну и я не буду советовать там никому вообще устраиваться, работать с кладменом, там, ни школьникам, ни студентам. Это все может плохо закончиться. Десятки, если не сотни в масштабах России уголовных дел последних там года-двух, это когда с пометочкой за торговлю наркотиками в особо крупном размере кто идет? У нас ответственность за распространение наркотиков с 16 лет наступает, полная, уголовная. Это мальчики, девочки 16, 17, 18 лет. Им сроки появят 5 лет, 10 лет. Кто-то там 2 раза закладку сделал, бац, его взяли. Почему особо крупный размер? Так извини, ты же получил от вышестоящей ячейки на какое-то количество закладок. Кого я реально ненавижу, так это шкуроходы. Это ублюдки, которые просто шарятся по всем подоконникам, обыскивают каждый сантиметр, каждый ссаный угол везде заглядывают. И они реально портят жизнь кладмену, это естественно его враги. Вообще думал завязать, потому что надоело постоянной вот этой паранойи. Наверное, поэтому и согласился тебе дать интервью это. Ты ставишь всю свою дальнейшую жизнь под огромный риск. Потому что статья 228, даже если, дай бог, условно кого-то коснется, она очень резко ограничивает и возможность трудоустройства, и в ряде случаев возможность учебы.